Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на prostor.bz. Ай-яй-яй-яй, телефон. Господи. Это город станет. Здравствуйте. Я буду плохо лежу. Как у вас дела? Яна купила кашку. Завтра по-братски. А что завтра? Завтра суббота. Простите, но я только что прошла 7 пятниц. Поэтому мне надо на вечер. Что у вас завтра вечером? Скажите мне, пожалуйста. Тусовочка без меня? Взяла бухлишко, я не пью. Посиделки. Полина Бондарева? Мы с Полиной будем. Хочешь, приходи? Нет, спасибо. Я завтра иду на фотосет к Виктории Жиряевой, поэтому, знаете ли... Ты же летом покупал бухлишко. Ну, вино. Когда ты дарил Полине. Ну вот. Так что купи, буду выкатать. Так ты же летом покупал. Передай привет Свете Усупове. Привет, Света Усупова. И также Настя. Один раз крутанула. Сейчас даже если Вика Жиляева не придет. Блин. На телефон садится. Я знаю то, что можно купить вроде бы как. Мне рассказывали то, что на Красноармейской есть 7 пятниц, и там вроде бы как продают. Но сейчас я не знаю, как там. Ходи, проверь. Я не хочу, боюсь. Ради меня. Блин, Егор, сходи сам проверь, вдруг тебе продадут. Блин, так плохо вижу. Недалеко. Сходи куда-нибудь еще. Ты живешь близко. Фак. У меня, походу, даже телефон садится. Я боюсь. У меня с собой денег сейчас нет. Быстрее бы за мной уже отстань. Охренеть, почему так холодно? Это ж пипец. Я уши не чувствую уже. Сейчас посмотрим. Сколько процентов? 1%